Добрий день всім, хто дивиться дитячу передачу Діти квіти, де ми невпинно показуємо маленьких, мітливих та дуже талановитих дітей нашого міста. Запрошуємо до екранів всіх, бо це буде дивовижно. Тож сьогодні в програмі. Непрості терміни. Рубрика рукоділля. Звичайні питання. Маленькі відкриття. Та, Звичайно ж, творчі номери. Увага на экран! Дуже складні терміни, які пояснюють наші учасники. Это когда человек спит, ему снится сон. Это тому человеку, который при ну... снится сон. Это когда человек спит, ему что-то снится. Когда такой маленький человечек, который может чинить все приборы. Это персонаж мультика. Это маленький человечек. Который плавает в море. Это... Не знаю. Это... Это рыба. Который машет палочкой и управляет всеми. Это который руководит э, оркестром. Это тот, кто управляет оркестром. Он макает палочку. Это когда в вайбере ставится оценки. Это вот так. Во. Это когда фоткают людей. Это фоткается. Это когда кто-то фоткается. Дорога, под которой ездят машины. Это по тем, которые машины ездят. Это тот, кто переходит и и едут машины он летает в небо это который из парашюта прыгает тот кто прыгает с парашюта и дергает за кольцо не знаю да это... не знаю это какой, он может прыгать, и он зеленый. Это такое насекомое, которое прыгает. Это насекомое, которое прыгает и скачет. Зеленый. Хорошо. Как гудет. Не знаю. Это такой как, человек, который культурный. Хорошо себя ведет. Э Хорошо дружит со всеми и культурный человек. Он культурный, он, он дружит со всеми, он со всеми делится. Не знаю. не знаю, это... Это когда у людей какой-то праздник. Это короткие каникулы. Это, это детские это... каникулы. Это который всегда разбивает стекла. Все на зло делает. Это который хулиганит. Не слушается никого. И... Это тот, кто хулиганит. Он бьет друг друга. Он невежливый. Он, совсем, он, ни с кем не дружит. Рубрика для малят табачки. handmade с милую сапяною. Всем привет! Меня зовут Мила и с вами рубрика Рукоделия. Сегодня на нашем мастер-классе я покажу вам как сделать из маечки дизайнерскую вещь. Поэтому если на вашей любимой маечке или футболочке появилось пятнышко или дырочка, вы не расстраивайтесь, у нее появится новая жизнь. Итак, что нам для этого понадобится? Маечка, лоскуточки ткани, э, фатин и нитки по цвету. Итак, приступим из лоскуточков. Э, мы вырежем небольшие сердечки, которыми будем украшать нашу маечку. Их можно заранее нарисовать на бумаге и обвести. Нужно. Итак, наши сердечки почти готовы. Они будут нашим ярким акцентом на маечке. Вот так, что у нас получилось. Выбираем, как они у нас будут расположены. Следующим этапом нам нужно вывернуть маечку на изнаночку и приложить наши аппликации. Маечка вывернута, увлажняем лицевой стороной, ложим к маечке, вот так. вот так. Теперь нам нужно пришить эти сердечки к самой маечке приступим. Дорогие друзья, прежде чем вы приступите к декорированию футболочки, вы сначала убедитесь и спросите у мамы, что эта футболочка действительно нуждается в декорации, а лоскуточки действительно не нужны. Так, когда все наши сердечки пришиты, закрепляем и выворачиваем нашу маечку с этой стороны у нас получились вот такие вот очертания сердечка и следующим этапом мы вырезаем только маечку, то есть ткань ниже маечки не должна повредиться, следите за этим аккуратно, режем, оставляя небольшое расстояние от нашей линии строчки. Кстати, интересные варианты футболочек можно делать для мальчиков, сделав там машину, кораблики или там ракету у нас получается вот такое вот сердечко и край мы аккуратненько растягиваем пальчиками придаваем вот такой вот легкой небрежности также проделываем с остальными сердечками Если, к примеру, ваша ткань имеет какой-то цветочный мотив, внутрь в центр цветочка можно пришить бусинку, будет очень эффектно смотреться. Очень много есть приемов, можно добавить каких-то пуговиц интересных, их сейчас большое большое множество магазинах для творчества. наши сердцечки все вырезаны теперь мы расправляем по краю вот такой вот получилась наша мальчика но я хочу еще придать такой эффект летней легенькой блузочки для декорирования нашего рукавчика я взяла фатин. Его длина повторяет длину рукавчика. Но его я буду прикреплять не полностью по плечику, а немножко в присборочку. Итак, находим серединку нашего фатина. Эта серединка у нас будет соединяться со швом на маечке. Это будет наша средина. Пришиваем его сюда. Прям поверх, вот, немножко так при сборочку пришиваем, вот вот. проделываем то же самое с обратной стороны. Делаем точно такой же валанчик. Таким получилось наша петка. Мы его аккуратненько закрываем, и прикроем. такая вот маечка получается у нас в результате. Очень интересная и милая Наш мастер-класс подошел к концу. До новых встреч на следующей неделе. Ставить вопросы – справа непроста, а отвечать на них еще сложнее. Это когда друг друга люди влюбились. Это которые влюбились друг друга. Это тот, кто разошелся, но любит друг друга. Не знаю. Да. Тяжелое время. Не знаю. Занимается. пишут стихи. Красивая. Всегда любит наряжаться. Добрый. Мама и папа. Мою маму зовут Лариса, а моего папа Максим. Мама э, хорошая, добрая и красивая. Папа э, добрый и папа это инженер конструктора, а мама пейзажистка. артистка. Это мне надо выбрать либо учителя, либо художника. Это когда принимают ванну с лепестками роз. Это с добрым массажем. О боже, какой мужчина, я хочу от тебя, сына, и я хочу от тебя точку, и точка, и точка. Ты пришел в этот мир, и ты скоро уйдешь. Будешь счастлив тогда, когда Бог найдешь. На слишком доліна, чесно говоря. Як казав Георг Ліхтенберг, щоб побачити щось нове, треба зробити щось нове. Саме для цього рубрика «Маленькі відкриття. Доброго дня, мої любі малята! Сьогодні ми з вами спробуємо визначити, скільки повітря вміщується в нашій легині. Для цього ми візьмемо глибоку мисочку, наповнимо її водичкою і, звичайно, пластикову пляшку, яку теж доверху треба набрати водичкою і закрутити кришечку. Тепер дивіться, ми перевертаємо нашу пляшечку і відкручуємо прямо у воді кришечку. Ось так. Можете попросити своїх батьків вам допомогти. Візьмемо, звичайну, трубочку для коктейлю і обережно притримуючи пляшку, згинаємо трубочку і вставляємо її в горлочко пляшечки. Далі глибоко вдихаємо і видихаємо через трубочку. Цього досліду зрозуміло, яка кількість повітря вміщується в нашій легені. У нас попереду іще дуже багато нових дослідів. До нових зустрічей. Творчі номери говорять самі за себе. Дивимось. Є у мене найкраща матуся, за нею до тебе причисто молюся, молюся устами, молюся серденьком, до тебе, небесна, Ісусова ненька. благаю у тебе дрібними словами, опіки й ласки для любої мами, пошли на скарби, а щастя і долі, щоб не іминали без смутку і волі. За це я складаю в молитві долоні, до тебе цариця на сонячному троні. Я передаю привет бабушке и дедушке. Передаваю привет маме и папе. Дедушке, дедушке, бабушке и своим родителям. Привет. И Кириллу. Це програма Діти квіти. Запрошуємо вашу дитину взяти участь у нашій програмі. Реєстрація за телефоном 095 304 2519. Дивіться нас у суботу о 9.10 у понеділок о 8.30 та четвер о 18.30. Діти квіти! Цікавіше не буває! До зустрічі на ПДРК!